Тестирую новый Dyson. У него есть два режима использования для мокрых и для сухих волос, а также разные температуры. Кстати, этот стайлер можно использовать как фен и подсушить им корни, а затем уже начать выпрямлять. И просто посмотрите на результат, они безумно прямые и красивые. Также у этого выпрямителя есть холодный обдув и можно закрепить укладку. Я, конечно, в полном восторге, а вам как новинка? Пишите свое мнение. Больше обзоров на технику у меня в Telegram.